Хорошо тебе там на дронах летается. Ага. Бегайте, маневрируйте, заходите за текстуры, ложите этих ботов пачками просто. В любом случае должны быть, должна быть пехота, и она выполняет колоссальную роль. Опять же, они прикрывают нас, а мы прикрываем их. Пока Средневой пехотинец карточки. в окопе сидит, это наш окоп. Как только он уже уходит оттуда, это уже, ну, может, и не наш, но он ничейный точно. Бомбить бомбас с парасолькой. Уходит, уходит, уходит. У тебя есть стимул работать лучше, качественней. Ты прикинь, это Только передав стрелку, делай ты взлетать. Я? Yeah. Угу. Uh -huh. Так. Расскажите, чем занимаетесь зараз в 20 му полку. Ты и я? Да, ты первый, а, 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 Сейчас занимаемся пилотной деятельностью, подготавливаем мавиководов, передаем опыт, который сами наработали. Да. Полковики, людей много, мы трішки допомагаємо розширяти, навчати. Обучаємо Обучаем мавиководов, стараемся, чтобы они прошли здесь большую часть в тылу и были более подготовлены к боевым. Начиналась наша вся военная деятельность с пехоты. У меня пехотного опыта три года. Вот. Контракт еще плюс тоже. Чистый пехотинец. И в руку пехоты. Ж нельзя было так взять и прийти на мавиках летать. Там мавики, мабуть, еще не было. Ну, или было очень мало. И тому, как все, там, сначала окопы, пехота, и потом уже там была возможность э, прийти летать на дронах. Начиналось все с пехоты, с 22 -го года меня мобилизовали, отправили на учебку, месяц на учебке отучился. Двое нас с учебки тогда на эту позицию. Мы прошли ночь говорят, ты будешь стоять наряде там три часа в тебе, чтобы враг не пролез. И там был на позиции еще такой э, Боєць шклера позивний. Кожні 15 хвилин приходить, каже, ти гранати кидав. Ні. Каже, пошли кидати гранати. Потім раз кидав гранати, через 20 хвилин приходить, смуг чи СРПГ стріляв, ні. пошли стріляти СРПГ. Просто вже на бойовій позиції? Так, зробили, так. Та, воно перед нами все вже. Раз СРПГ там. Потом мы там с ПКМ стреляли. ну, в учебке у нас был такой калаш, там, 100 патронов. Мы там раз там, с ПК, ПКМ постреляли. Там. И он ну, все так, короче, навчал меня. Вся, вся, моя дежурка все три годины там прошу, что я постоянно там каждые 20 минут выходил. Ну, человек накидался стрелял. уже, гранаты ну, так, да. А утром потом опять иду на СП, шку, и он говорит, ну, ты что стрелял, давай РПГ на почистить, ПКМ на почистить, автоматом. Вот, да. вот оно и освоение оружия, вот оно и боевой такой, можно сказать, боевой типа настрельчик идет. Боязнь оружия уходит, и человек знает, владеет уже от гранаты там, до АГС. Когда заезжаешь первый раз, страшно просто жесть. Первые обстрелы. Э, понимай, нам, у нас была информация, что в этой посадке за, по-моему, 200 метров уже стояли. Э, мы в бинокле видели, как они там лазят, что-то переодеваются. Понятно, делали прострелки, но там посадка была настолько разобранная, все деревья перекошены. В большинстве случаев просто даже то, что мы стреляли, оно все по деревьям, короче, летело, даже не долетало. из с пехоты это уже большой плюс мы знаем как оно тяжело как тяжело копать как тяжело отстреливаться от противника когда их куча навала приходит э, хотят убить тебя и ты уже на износе там три дня чьи там сколько могут неделю кошмарить эту позицию а потом они начинают волнами наступать и тяжелее это все сделать со стрелкового оружия есть ну, глобальное понимание как оно тяжело там пацанам мы э, прошли это все дело, мы немножко отходим назад, э, мы знаем э, уже там по мавикам, там немного по FPV, э, чего не хватает, как убить эффективнее, как это лучше сделать, чтобы они к нам либо вообще не дошли, не произошло этого штурма, сразу обрезать это в корне в самом начале. Ну и такое душевное, душевное понимание, как тяжело им, поэтому мне надо стараться еще в два раза лучше, не забивать болт на пацанов, типа, да Та я там далеко, там у меня есть там мавик, что я там взлетел, полечу, нет. Относимся к этому серьезней. Плюс мы же там у кого еще стояли, мы каждую позицию знали, мы с тех позиций прошли, каждого там бойца знали. И ведь у чувство ответственности было очень живую когда то знаешь, там, там твои твой знакомый, а твой побратим, твой друг на него готовый ворог. Типа, ну, не было такого, что там на моторы перегреются или еще что-то. Ты, ты обязательно, ты ж, ты пофиг на твой дрон. То есть тебе на... Ну, лучше я сделаю сброс, там не пострелится дрон, но там... Он завышится живым. типа, Да, бы, а цена ворох, жизни так... человека, цена мавика, чтобы не было такого, что на людей забиваем. Едем, пацаны, бомбить бомбас с парасолькой. Уходит, уходит, уходит. Смотри, снимай меня быстрее. Салам алейкум. Пацаны, у всех... алейкум. Салам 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 Артподготовку делают в основном по кому? По тем же пехотным позициям. Они сидят, постоянно это все терпят. Если с пехотным штурмом там от пацанов что-то зависит, то есть они могут принять стрелковый бой, и там уже у кого зубы крепче, типа. А артподготовка, арта, стволка, танки, минометы, все что угодно, там от них ничего не зависит. Ну, только укрепление их позиции, то любое укрытие со временем разбирается. Сидишь и терпишь. Да, сидишь и терпишь. И, и как бы им отходить, по сути, иногда некуда. но вот, у них есть позиция типа, и иногда безопаснее сидеть на ней и терпеть, чем попробовать отойти, потому что особенно сейчас, когда настолько развитые дроны... Наши условия. Вот так они и жили. Каспер, привет. Малышин. Нас... Хорошо тебе там на дронах летается. Ага. Круто, правда? Мы тут... Сухо, комфортно. до них все они сидят они стационарные на одной позиции в укрытиях какое бы оно ни было там бетонное не бетонное рано или поздно там через неделю месяц просто хороший артподготовки то уже там ничего не остается а людям надо сидеть на ну, на этом месте по-любому враг хочет э, зайти к ним убить их э, поэтому ну, все удары, все палки на них летят, все камни, все это. И все это приходится переживать э, ценой ну, своей жизни, крови, пота, своих усилий, недосыпов, недоеданий, недопиваний, не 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 баханий, не еще чего-то. Конечно, ну, им самое тяжело, они встречают врага первые. Когда ты приходишь пилотом из пехоты, выходец из пехоты, ты понимаешь, как пацанам сидеть там. То есть, если ты приходишь, просто там, ты понимаешь, что все, там, мобилизации не избежать, там, или тебе уже вручили повестку, и тип начинает искать выход, там, а я вот хочу, может, пойти дрончиком, что-то там отсидеться, еще что-то, он придет, он не будет работать на 100%. Когда ты понимаешь, как сидится пацанам там, как пацанам терпят, как пацаны терпят, что пацаны переживают каждый день, у тебя есть стимул работать лучше, качественней. Ну что, в генератора. это вот поход в сторону Пилотска. Это мы перестали сегодня днем убирать. Ну, черпать воду. Потому что физически не вывозят. А тут, короче, уже столько воды. Открываем нашу Пилотску. И а тут, конечно... насос. Поэтому, на его провод вот. Если пойти туда вот дальше, где обвалилось, там еще уже. Там уже будет ну, выше голос. Вот, пытались мы выкачивать насосом. Не поднимает. Насос Ну, Також так, як у нас як була позиція, і треба відходити, постійно відтягнути до останнього і вже там день-два, якщо б ми залишили. На тонкому mm -hmm. на що обіти антени, вже, хотілося не антенни, вже не окопи, вже, ну, вже нічого у нас не вийде. І ми розуміємо, що нам треба втратити газом, да, паліти з газом. Вкатитися немного назад, щоб допомогти пацанам, ну, просто так сидіти, отримати. нету смысла, надо максимально быть эффективным. Ты прикинь, я только передав стрелу, хотел ты взлетать. Дерево, дерево, дерево. Дырома. Ой, Рука там, она залезет. и те, как она воюет, почему сейчас она неможливо ее уявить без дронов, без беспилотных систем? Потому что дроны, это прежде всего можно увидеть все заранее. То есть, если идет какая-то подготовка штурма или уже начался штурм, но он там еще русский где-то там за километр на определенном расстоянии, то есть ты уже можешь это благодаря дрону увидеть, ты можешь предупредить пацанов, которые сидят в окопах, э, что им нужно подготовиться. У них есть время собраться, что-то продумать, как, что они будут действовать. Ну, то есть без дронов сейчас будет очень тяжело. Если бы не было дронов, было бы все гораздо хуже. Эффективность нам набагато больше. Если раньше это тебя есть пост, у тебя есть какой-то тепляк, за 30 тысяч, або даже если там какой-то офигенный арчер, Зараз висить дрон і він бачить там, просто, ну, просто виросла. Да. Маленький теплячок, який треба крутити, дрон, який висить на 100 метрах, і просто просматриває вот, поле Плюс, І э, кожен засвіт видит. На посту є тепляк, є солдат, і поки він цю інформацію передасть, там далі-далі. Це дуже велика лінія. Дрон, який висить, і стрими бачить командир там, арта, ну, вся ця движуха може одразу наваливать. Але при тому, мовно, Микола з тепляком на СП він нікуди не дівся. Ні. Да. А без цього ніяк. Никак... Дрони також падають, є погана погода, є туман. Дуже, дуже багато факторів, коли ну, щось не виходить. Поки його наш в окопі сидить, це наша копка. Як да. тільки він вже уходить відтуди, це вже ну, може і не наш, але він нічій не точно. Конечно, ну, це все техніка. Будь-яка техніка дає збій. І... И... Русские постоянно стараются противодействовать. Это тоже в определенные моменты мешает. Да, там мы усовершенствуемся тоже, но есть такой период времени, вот, к примеру, там что-то поменяли они частоту на своих в шках и мы какое-то время не можем так эффективно их глушить. Так же само у них появится какой-то рэп новый, и мы там не сможем... Настільки швидко под это. В будь-якому випадку бути быть, быть піхота, і вона колоссаль, колосальну роль. Опять же, вони прикривають нас, а ми прикриваємо їх. Ви, як пілоти, які безпосередньо працюють на захист цієї піхоти, що ви могли би передати пацанам? Ви як і колишні піхотинці, і загалом зараз оціловате. Ну, как бы банально не было, копайте, копайте, пацаны, чем глубже, дальше и быстрее, просто, чем лучше вы себе сделаете места для жилья, приема пищи, как у нас был туалет на позиции внизу, под землей, подземный туалет, да. все, да, и еще яма, вот да, эта да, выгребная. Поэтому все оно можно, рельеф меняется, тяжело, но в ритм в этот входишь. Чем лучше выкопаешься, тем будет оно целее и лучше. Да. Ну и зараз, когда дроны, не забывайте за безпеку, лучше там встать в глухую оборону. Типа, и если у вас там нормальные хлопцы за вами, то я думаю, они сделают максимум. Типа, лишний раз так уж не треба там вылазить. И нема своих а, дронов, все дроны чужие, нема да, своих. Она, не, Просто... не забывайте про это. Да, главное безопасность. Краще вы не вылезете, там, забаррикадуетесь. Знаете, Даже если до вас там залез в окоп, типа, не получит. Маневрируйтесь, не стесняйтесь, мы у себя дома. Это им надо это до нас, не нам до них. Поэтому, ну, бегайте, маневрируйте, заходите за текстуры. Ложите этих ботов пачками просто им тоже страшно они боятся а мы у себя дома в своем окопе знаем знаем людей своих с которыми стоим знаем как мы выкопали где мы выкопали где мне лучше вылезти где что сделать поэтому все возможно все реально все это пробовалось и будет еще пробоваться